пошла на беду сердцам молодецким и на зависть своим подружкам. Мать не слышала в ней души, и труженики Божии, честные отцы Китаевой пустыни, умильно и приветливо глядели на нее, как на будущего своего собрата райского, когда она подходила к ним под благословение. Что ж, милая Карпинка, так называл ее всякий, кто знал, стала вдруг томна и задумчива. Отчего не поет она больше, как вешняя птичка, и не прыгает, как молодая козочка? Отчего рассеянно глядит она на все вокруг себя и не впопад отвечает на вопросы? Не дурной ли ветер подул на нее? Не злой ли глаз поглядел? Не колдуны ли обошли? Нет, не дурной ветер подул, не злой глаз поглядел, и не колдуны обошли ее. В Киеве, наполненном в тогдашнее время ляхами, был из них один по имени Казимир Чепко. Статен телом и пригож лицом, богат и хорошего рода, Казимир вел жизнь молодецкую, пил венгерское с друзьями, переведывался на саблях за гонор, танцевал краковяк и мазурку с красавицами. Но в летнее время, наскуча городскими потехами, часто целый день бродил он по сагам днепровским и по лесам вокруг Киева, стрелял крупную и мелкую дичь, какая ему попадалась. В одну из охотничьих своих прогулок встретился он с Карпинкою. Милая девушка от природы робкая и застенчивая, не испугалась, однако ж, ни богатырского его вида, ни черных закрученных усов, ни ружья, ни большой легавой собаки. Молодой пан ей приглянулся. Она еще больше приглянулась молодому пану. Слово за слово он стал ей напевать, что она красавица, что между городскими девушками он не знал ни одной, которая могла бы поспорить с нею в пригожестве. И мало ли чего не напевал он ей. Первые слова лести глубоко западает сердце девичье. Ему как-то верится, что все сказанное молодым красивым мужчиною сущая правда. Карпинка поверила словам Казимира. Случайно или умышленно они стали часто встречаться в лесу, и оттого теперь милая девушка стала томна и задумчива. В один летний вечер пришла она из лесу позже обыкновенного. Мать пожурила ее и пугала дикими зверями и недобрыми людьми. Карпинка не отвечала ни слова, села на лавке в углу и призадумалась. Долго она молчала. Давно же мать перестала делать ей выговоры и сидела так же молча за пряжей. Вдруг Карпинка, будто опомнясь или пробудясь ото сна, взглянула на мать свою яркими черными своими глазами и промолвила вполголоса: «Матушка, у меня есть жених». «Жених? Кто?» — спросила старушка, придержав свое веретено и заботливо посмотрев на дочь. «Он не из простых, матушка. Он хорошего рода и богат. Это молодой польский пан». Тут она с детским простодушием рассказала матери своей все, и знакомство свое с Казимиром, и любовь свою, и льстивые его обещания, и льстивые свои надежды быть знатною паней. «Берегись», — говорила ей старушка, сомнительно покачивая головою, «берегись лиходея. Он насмеется над тобою, да тебя и покинет. Кто знает,
ставшее у иноверца, у католика. А и того еще хуже. С нами сила крестная. Если в виде польского пана являлся к тебе злой искуситель, ты знаешь, что у нас в Киеве за грехи наши много и колдунов, и ведьм. Лукавый всегда охотнее вертится там, где люди ближе к спасению. Карпинка не отвечала на это, и разговор тем кончился. Милая невинная девушка была уверена, что ее Казимир не лиходей и не лукавый искуситель, и потому она с досадой слушала речи своей матери. Он так мил, так добр, он непременно сдержит свое слово и теперь поехал в Польшу для того, чтобы уговорить своего отца и устроить дела свои. Можно ли, чтобы с таким лицом, с такой душою, с таким сладким, вкрадчивым голосом он мог иметь на меня недобрые замыслы? Нет, матушка на старости сделала слишком недоверчиво, как и все пожилые люди. Таким нашептыванием легковерного сердца убаюкивала себя неопытная молодая девушка, а между тем мелькали дни, недели, месяцы. Казимир не являлся и не давал о себе вести. Прошел и год. О нем ни слуху, ни духу. Карпинка почти не видела света Божьего. От света померкли ясные очи. От частых вздохов стеснила грудь ее девичью. Мать горевала о дочернем горе. Иногда плакала, сидя одна веткой своей гадки за пряжею, и, покачивая головой, твердила: не быть добру. Это наказание Божие за грехи наши, за то, что несмысленное полюбила ляха иноверца. Долго тосковала Карпинка, бродила почти беспрестанно по лесу, уходила рано поутру, приходила поздно ночью, почти ничего не ела, не пила и иссохла, как пылинка. Знакомые о ней жалели и за глаза толковали то и другое. Молодые парни перестали на нее заглядываться, а девушки ей завидовать. Услужливые старушки советовали ей идти к колдуну, который жил за Днепром в Бару, в глухом месте. Он-то скажет тебе всю правду и наставит на путь, на дело. Горе придает отваги. Карпинка откинула страх и пошла. Осенний ветер взорвал волны в Днепре и глухо ревел по бору. Желтый лист, опадая с деревьев, с шелестом кружился по дороге. Вечер хмурился на дождливом небе, когда Карпинка пошла к колдуну. Что сказал он ей? Никто того не ведает. Только мать напрасно ждала ее во всю ту ночь. Напрасно ждала и на другой день, и на третий. Никто не знал, что с ней сталось. Один монастырский рыболов рассказывал спустя несколько дней, что, плывя в челноке, видел молодую девушку на берегу Днепра. Лицо ее было исцарапано иглами и сучьями деревьев, волосы разбиты и скинтячки оборваны. Но он не посмел близко подплыть к ней из страха. Что-то было или бесноватая, или бродящая душа какой-нибудь умершей тяжкой грешницы. Бедная старушка выплакала глаза свои. Чуть свет вставала она и бродила далеко-далеко по обоим берегам Днепра, расспрашивала у всех встречных о своей
дочери, искала тело ее по песку прибрежному, и каждый день с грустью и горькими слезами возвращалась домой одна денехонька. Не было ни слуху, ни весточки о милой Карпинке. Она клала на себя набожное обещание, ставила из последних трудовых своих денег большие свечки преподобным угодникам Печерским. Сердце ее становилось от того на время легче, но мучительно ее неизвестность о судьбе дочери все не прерывалась. Миновала осень, прошла и суровая зима в напрасных поисках, в слезах и в молитвах. Честные отцы и чернорисцы Китаевой пустыни утешали несчастную мать и христиански жалели о заблудшей овце, но сострадание и утешительные их беседы не могли изгладить горестного утраты из материнского сердца. Настала весна. Снова старуха начала бродить по берегам Днепра, и все так же напрасно. Она хотела бы собрать хоть косточки бедной Карпинки, омыть их горючими слезами и похоронить, хотя тайком на кладбище с православными. И этого последнего утешения лишала ее злая доля. Те же услужливые старушки, которые наставили дочь идти к колдуну, уговаривали и мать у него искать помощи. Кто тонет, тот и за бритву рад ухватиться, говорит пословица. Старуха подумала и пошла в бор. Там, в страшном подземелье или берлоге, жил страшный старик. Никто не знал, откуда он был родом, когда и как зашел в Заднепровский бор и сколько ему лет от роду. Но старожилы киевские говаривали, что и в детстве слыхали они от дедов своих об этом колдуне, которого с давних лет все называли Боровиком. Иного имени ему не знали. Когда старая Фенна, мать Карпинки, пришла на то место, где по рассказам можно было найти его, то волосы у нее поднялись дыбом, и лихорадочная дрожь ее забила. Она увидела старика, скрюченного, сморщенного, словно выходца с того света. В жаркий майский полдень лежал он на голой земле под шубами против солнца и, казалось, не мог согреться. Около него был очерчен круг. В ногах у колдуна сидела огромная черная жаба, выпуча большие зеленые глаза, а за кругом кипел и вился клубами всякий гад, и уши, и змеи, и ящерицы. По сучьям деревьев качались большие нетопыри, а филины, совы и девятисметры дремали по верхушкам и между листьями. Лишь только появилась старуха, вдруг жаба трижды проквакала страшным голосом. Нетопыри забыли крыльями, филины и совы завыли, змеи зашипели, высунув кровавые жало, и закружились быстрее прежнего. Старик приподнялся, но, видя дряхлую, оробевшую женщину, он махнул черную ширинкою с какими-то чудными нашивками красного шелка, и мигом все исчезло с криком, визгом, вытьем и шипением. Одна жаба не слазила с места и не сводила глаз с колдуна. «Не входи в круг», — прохрипел старик чуть слышным голосом, как будто об этот голос выходил из могилы. «И слушай,
вепря и черную свечу. Тут он пробормотал что-то на неведомом языке, и жаба, завертев глазами, в один прыжок скакнула в подземелье, находившееся в нескольких шагах от круга. Другим прыжком выскочила оттуда, держала во рту большой белый клык и черную свечу. То и другое положила она перед старухой и снова села на прежнее свое место. «Скоро настанет зеленая неделя», — продолжал старик. «В последний день этой недели, в самый полдень, пойди в лес, отыщи там поляну между чащею. Ты ее узнаешь. На ней нет ни былинки, а вокруг разрослись большие кусты папоротника. Проберись на эту поляну, очерти клыком круг около себя и в середине круга воткни черную свечу. Скоро они побегут. Ты всматривайся пристально, и чуть только заметишь свою дочь, схвати ее за левую руку и втащи к себе в круг. Когда же все другие пробегут, ты вынь свечу из земли и, держа ее в руке, веди дочь свою к себе в дом. Чтобы она не говорила, ты не слушай ее речей, и все веди ее, держа свечу у нее над головою. И чтобы после не случилось, не сказывай своим попам да монахам, не слушай ни панихид, ни молебнов, и терпи год, иначе худо тебе будет. Старухе показалось, что в эту минуту жаба страшно на нее покосилась и захлопала уродливым своим ртом. Бедная Фенна чуть не упала от испуга. Поскорее отдала она поклон колдуну и дрожащими ногами поплелась из сбора. Однако, что чего не доведет любовь материнская, надежда отыскать дочь свою подкрепила силы старухи и придала ей отваги. Последний день зеленой недели, когда солнце шло на полдень, она пошла в чащу леса, отыскала там сказанную колдуном поляну, очертила около себя круг клыком черного вепря, воткнула посередине в землю черную свечу, и свеча сама собою загорелась синим огнем. Вдруг раздался шум. С киканьем и ауканьем, быстро, как вихрь, помчались через поляну несчетная вереница молодых девушек. Все они были в легкой, сквозящей одежде, и на всех были большие венки, покрывавшие все волосы и даже спускавшиеся на плечи. На одних венки сии были из осоки, на других из древесных ветвей, так что казалось, будто бы у них зеленые волосы. Девушки пробегали, минуя круг, но не замечая или не видя старухи, и она, откинув страх, всматривалась в лицо каждой. Смотрит, вот бежит ее Карпинка. Старуха едва успела ее схватить за левую руку и втащить в круг. Другие, видно, не заметили того на быстром и иступленном бегу своем, и, кикая и аукая, пронеслись мимо. Старая Фенна поспешно выхватила с земли пылавшую черную свечу, подняла ее над головой своей дочери, и мигом зеленый венок из осоки затрещал, загорелся и рассыпался пеплом с головы Карпинкиной. В кругу Карпинка стояла, как оцепенелая. Но едва мать вывела ее из круга, то она начала у нее проситься тихим, ласкающим голосом. «Мать, отпусти меня погулять по лесу, покачаться на зеленой неделе и снова погрузиться в подводные наши селения.
Знаю, что ты тоскуешь, ты плачешь обо мне. Кто же тебе мешает быть со мной неразлучно? Брось напрасный страх и опустись к нам на дно Днепра. Там весело, там легко, там все молодеют и становятся так же резвы, как струйки водяные, так же игривые и беззаботные, как молодые рыбки. У нас и солнышко сияет ярче, у нас и утренний ветерок дышит привольнее. Что в вашей земле? Здесь во всем нужды, то голод, то холод. Там мы не знаем никаких нужд, всем довольны, плещемся водой, играем радугой, ищем по дну драгоценности и ими утешаемся. Зимой нам тепло подо льдом, как под шубой, а летом в ясные ночи мы выходим греться. На лучах месяца резвимся, веселимся и для забавы часто шутим над живыми. Что в том беды, если мы подчас щекочем их или уносим на дно реки? Разве мы от того хуже? Они становятся так же легки и свободны, как и мы. Мать, отпусти меня, мне тяжко, мне душно будет с живыми. Отпусти меня, мать, когда любишь. Старуха не слушалась и все вела ее к своей хате, но скоростью узнала, что дочь ее сделалась русалкою. Вот пришли, старуха ввела Карпинку в хату. Она села против печки, облокотясь обеими руками себе на колено и уставя глаза в устье печки. В эту минуту черная свеча догорела, и Карпинка сделалась неподвижной. Лицо ее посинело, все члены костенели и стали холодны, как лед. Волосы были мокры, как будто теперь только она вышла из воды. Страшно было глядеть на ее безжизненное лицо, на ее глаза открытые, тусклые и не видя смотрящие. Старуха поздно вскаялась, что послушалась лукавого колдуна. Но и тут чувство матери, какая-то смутная надежда перемогли страх и упреки совести. Она решилась ждать во что бы то ни стало. Проходит день, настает ночь. Карпинка сидит по-прежнему мертва и неподвижна. Шутка было старухе оставаться на ночь со своей ужасной гостью, но, скрипя сердце, она осталась. Проходит и ночь. Карпинка сидит по-прежнему. Проходят дни, недели, месяцы. Все так же неподвижно сидит одна, опершись головой на руки. Все так же открыты тусклые глаза ее, бессменно глядящие в печь. Все так же мокры волосы. В околотке разнесся об этом слух, и все добрые и недобрые люди не смели ни днем, ни ночью пройти мимо хаты. Все боялись мертвеца и старой фенны, которые расславили ведьмою. Тропинка близ хаты заросла травою и почти заглохла. Даже в лес ходили соседние обыватели изредка и только по крайней нужде. Наконец бедная старуха мало-помалу привыкла к своему горю и положению. Уже она без страха спала в той хате, где страшная гостья сидела в гробовой своей неподвижности. Прошел и год. Все так же без движения и без признаков жизни сидела мертвая. Настала зеленая неделя. На первый день около полуденного часа старуха, отворяя дверь хаты, что-то стряпала.
раздались гиканье и ауканье, и скорый шорох шагов. Фенна вздрогнула и невольно взглянула на дочь свою. Лицо Карпинки вдруг страшно оживилось, синета исчезла, глаза засверкали, какая-то неистовая, какая-то пьяная улыбка промелькнула на губах. Она вскочила, трижды плеснула в ладоши и, прокричав «Наши, наши, наши!», пустилась, как молния, за шумной толпою, и след ее пропал. Старуха, мучаясь совестью, положила на себя тяжкий зарок. Она пошла в женский монастырь, в послушницы, принимала на себя самые трудные работы, молилась беспрерывно и, наконец, успокоенная в душе своей, тихо умерла, оплакивая несчастную дочь свою. На другой день, после того, как русалка убежала от своей матери, нашли в лесу мертвое тело. Это был поляк в охотничьем платье, и иноземцы его узнали в нем Казимира Чепку, ловкого молодого человека, бывшего душой всех веселых обществ. Ружье его было заряжено и лежало подле него, но собаки его при нем не было. Никакой раны, никакого знака насильственной смерти незаметно было на теле. Но лицо было синее, и все жилы в страшном напряжении. Знали, что у него было много друзей и ни одного явного недруга. Врачи толковали то и другое, но народ объяснял дело гораздо проще. Он говорил, что покойника русалки защекотали. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей.